Всім привіт! Всім привіт! Хочу розказати трошки історію, яка зі мною відбулася. Я по харківськи буду розмовляти. Можна. От з початку війни, коли почалась війна, ми переїхали Варшаву. Вот, прийшлося нам переїхати як всім українцям. Я познайомилася з замечательными людьми Варшаві. Миссия Маранафа, лайф центр, которые помогали людям, беженцам, украинцам, очень поддерживали их и морально, и продукты, и вещи, то есть очень сильно помогали. И я как бы подписалась на эту организацию в Инстаграм и увидела, что они проводят художественные художественные мероприятия, и я решила там принять участие, о чем не пожалела, потому что я познакомилась с очень хорошими людьми. Я рисовала на этом заходе свою собаку, которая осталась дома, которую мы оставили в Украине. Мы были вынуждены бросить, потому что мы не смогли забрать. Нам и большая собака, и за ней, конечно, ухаживал наш сосед. Все, но это была такая утрата для нас и боль. и. Я решила нарисовать эту собаку а, с нашими тапками, с комнатными. А, это просто, ну, как бы, моя боль. И боль каждого украинца, который уехал и оставил свой дом, а, своих животных. После этого захода эта картина была продана. А, на аукционе в Америку. Я этому так безумно радовалась, я всем рассказывала наша собака, уехала в Америку. Что очень помогло Украине, потому что это был благотворительный аукцион, и эти все средства были отправлены в Украину, были куплены генераторы. И я была безумно рада, но... Потом, конечно, в один момент я Леночке, организатору, говорю, что так и так наша собака умерла, к сожалению. Вот. Это было для нас как бы такой шок, ну, как для каждого. Ну, это очень тяжело. И я хочу сказать, что эта собака, наша собака, наш ран он сейчас Просто, знаете, как по всему миру, он в Америке, он живет, он рассказывает эту историю всем. То есть это не только вот наша особенность, ну, наша история, да, его история, Рама, а это история каждого украинца, который пережил эту страшную войну и эту боль. И я очень рада, что она, эта картина, это искусство, оно живет. И... Показывает людям эту историю. Вот. Сегодня был тоже второе мероприятие. Я с удовольствием приняла еще раз участие в миссии Маранаши. Вот. Если честно, не было как-то вдохновения на написание картины, но вчера буквально за два часа, там, в час ночи, закончила картину. Вот. На ну, что на ней показано, да? Я могу рассказать? Здесь, тут, в принципе, все понятно. Это нога военного, который просто топчет. Цветы. Цветы — это люди. Понятно, что это украинский народ. Вот. А, тут есть элементы золота, потому что это плодородная земля. Тут видно элементы цветов, которые да, разброшены, уже а, убиты. И те, которые, допустим, сегодня живут, и просто на них в один момент просто наступает. И наступает это не ураган, не какое-то да, природное явление, а просто сам человек. Сам человек рушит жизни невинных людей, детей, ну и семьи просто рушат. Видно, что здесь кровь, там, где ступает эта нога, везде кровь. Вот, и эта нога идет дальше. Но в этой картине как бы две истории. У нас тема нашего мероприятия называется Крылья Победы, Вера и Надея. И как пастор сказал, и любовь, самое главное в нашей жизни, это любовь, потому что Бог есть любовь. Вот. И здесь показано, что сквозь руины, э, всякие трещины, эту землю прорывается росточек э, живого. То есть это живое, живой э, э, зародыш такой растение. Э, у него тоже есть крылья. Это можно сказать, что это человек, это душа, которая просто тянется к свету. У него есть надежда, вера, любовь. Он просто падает на колени и просто молится Богу и просит его о помощи, чтобы это все остановилось. И только Бог знает, когда это все остановится, никто не знает. И эм, тут показывает э, вера, надежда и любовь. И возрождение и процветание Украины, я верю, что будет процветание, э, что эм, у всех на сердце будет всегда счастье, любовь, и у всех будет эта радость, чтобы эта любовь вернулась к людям, потому что эта война принесла много зла. Она посеяла столько зла, даже в хороших сердцах. Мы кого-то ненавидим, кого-то теряем. Это очень тяжело перебороть, и только вот вера и надежда может спасти этот мир и помочь Украине. А сейчас я рисую если честно, христианские картины. Я рисую Иисуса, я рисую ягненка, я рисую руку с любовью. У меня прям вот вдохновляет рисовать именно вот, знаете, христианскую тематику. И то, что мне очень нравится писать, это и... сейчас я пишу, и я, и я знаю, що я неправильно пути. Слово Боже навчає нас, що через мистецтво ми можемо впливати на культуру цього світа і преображати її, щоби всі повернулися до Христа і зрозуміли, що є єдина дорога, правда і життя і іншої не існує. Це Ісус Христос, і через мистецтво якраз це доноситься до.